теряется ценность отношений. Люди толком не узнав друг друга, очень быстро сходятся и также быстро расходятся, меняя партнеров по жизни. Также браки теряют ценность, создаются и разводятся люди. Ну, достаточно быстро, год, два, три. Что происходит? Интересно ваше мнение. She wants to know why his value of relationship is going down, because people are meeting and then changing partners fast. Same with marriage. They marry and they get divorced. Why is this happening? Why is it so quick? Why is it going down, the value of relationship? Why is it people stay with one person and move to another and move to another? Why happening now? Yes. This is happening because as becoming more to yourself, it will happen start. Потому что когда ты к себе приходишь, я, это больше и больше начинает происходить. It is right. Это правильно вообще. It's not, it is wrong. Это не значит, что это неправильно. And if anybody going one and one going long, is very right also. Если человек двигается к одному партнеру, к другому, ничего плохого нет. Because if they have love with each other. You said if they stay together for a long time, is it good? Yeah. Если они вместе остаются долго, это хорошо. If you have love with each other, you will stay long, is very good. Потому что если есть любовь друг к другу, то они очень вместе долго останутся. But if love not have, Ну, а если нет любви, and you have to stay, и тебе нужно с этим человеком быть все время, like a marriage, как, например, брак. you married with each other and you have fixed band. Вот у вас случился брак, и у вас такая связь. Even love is not there, Даже там любви. but you have to stay. Но вам нужно быть вместе, чтобы брак. And then this stay together, be relation, it is no loving, no joyful. Но там нет больше счастья и любви, потому что просто вместе. But you have to stay because you promise to each other, you have to be with each other. Но вот вы все равно остаетесь вместе, потому что пообещали быть друг другу. So in this relationship, if love is not there, but you have to stay like a dead. Но если в таких отношениях нет любви, и вам все равно нужно там оставаться. No loving, no enjoy, no joyful. Там нет любви, нет наслаждения. And like you carry to each other on shoulders. Это как если бы вы друг друга несли на плечах. If love is not there, you will be not fly, you will be not enjoy. Если нет любви, вы не будете себя чувствовать легко, вы не будете наслаждаться. So now people in world also more looking for the love. И сейчас люди как раз в мире ищут больше любви. And as you looking for love, and if love is not there in relationship, sure divorce will happen. И поэтому, конечно, если ты ищешь любви, и там нет любви в этих отношениях, будет развод. If love is not there, only fight will be fight. Если нет любви, будут только стычки, драмы. And when fighting start, nobody want to be in fight. И когда происходят эти стычки и драмы, никто же не хочет находиться. So better to little bit go away. Поэтому лучше расходиться. Before was also fight, but they don't have courage to go away. И до этого они тоже находились в этих стычках, ссорах, но у них не было силы и храбрости, чтобы разойтись. And this thing will happen as you become more independent. И эти вещи будут все больше и больше проявляться, чем больше ты будешь становиться независимым. Independent in also financial. Также независимым финансово. Then more this fight will happen. И больше вот эти ссоры и расходы, разводы будут происходить. If like only man is earning, woman also only depend, and then she has to be because where she go, she is dependent. Например, вот, когда муж зарабатывает деньги, а жена просто домохозяйка, она будет зависима, поэтому как их держит, куда она ходит. So when they both are earning, they are equal, same. А вот когда оба партнера зарабатывают,
outside financial also they similar. Во внешнем они в финансовом положении они одинаковые. And when they similar, they don't listening to each other if wrong anything. И когда они одинаковые, то есть оба независимы, они друг к другу прислушиваются. So they just come rebellious. Они наоборот друг become друга не rebellious. слушают, они просто бунтуются. So if love is not there, then this anger coming, fighting coming, rebelliousness coming, and then finish. Поэтому если нет любви, будете бунтовать, ссориться, будет происходить драма, ссора, стычки и разводы. So therefore now relationship is very much breaking. Поэтому именно сейчас отношения очень часто разрываются. Only relationship is good if love is there. Отношения будут успешны, хороши только если есть любовь. So why you want to be together only for love? Почему вы хотите быть вместе? Только за любви вы хотите быть вместе. And this thing also happened if both man and woman both is working in, have job, working in market. Which happens? Breakups? No, if they have both job. Happens what? No, It's just always- if they working in market. When you work in market, what happens? No, if they working in market, both man, like one couple, both are working in market. Then they get independent and break up. Yeah. Если они оба работают, например, на рынке, и оба независимы, тоже происходит. So if they both are working, then they become stronger. Вот когда они оба работают, они оба сильнее становятся, They not listening to each они друг other. друга не слушают. And they both have a strong mind also. И у них обоих очень сильный ум тогда. Because when you working in market 10 hours and only mind. Потому что когда ты работаешь, где бы то ни было, то у тебя ум становится очень сильным. And then you come back from market, then suddenly you all your tension, all your stressness throw to each other. И вот когда ты возвращаешься с работы, весь этот стресс накопленный на друг друга накидывается. So she full with anger, he full with tension, both go in each other. Оба как полны злости, и поэтому они дерутся. This is also big reason to break the И relationship. это очень хороший повод, чтобы разорвать отношения. Because when two mind is living together, then fire is happening. Потому что когда два ума живут вместе, будут происходить стычки. So need love. Нужна любовь. Only relationship can be good in love. Отношения может быть очень так. And love is классно, less только now, когда есть любовь. mind is more now. И когда больше любви, меньше ума. So as love is more coming, then relationship go continuous, go on. Go on. И когда много любви, отношения будут плавно просто продолжаться долго. So this is reason also to breaking the relationship very much now. И вот такие вот причины, по которым часто отношения разрываются именно сейчас. Вне брака люди сходятся и расходятся очень быстро, не успевая даже полюбить друг друга. Well, her question is, even before marriage, people get together and they get separated before even love is there. They just come together and then get separated without letting a chance for love to come. They just come and go. This is like they coming together, not like each other, don't feel each other. Okay, this Ну is- да, просто они пришли вот вместе, им понравились друг другу и разошлись. And it is good also. First you have to meet together. Сначала нужно встретиться вместе, Coming in love, полюбить друг друга, be in love. влюбиться. And when too much love, then okay, you can be married. А потом, когда очень много любви, тогда может произойти. But if two people coming, they going in love, but not feeling, not tuning, not harmony, not Right. joy. А конечно, если, Even before marriage separate. конечно, если двое людей сходятся, и у них нет гармонии, они дерутся, они друг другу не нравятся, конечно, не разойдутся. So it's right. We don't like each other. Okay. Это Go. правильно, мы друг друга как мы не нравится. Go here, you go there. Because even now we cannot be together. If marriage happen, then how can we together? Если мы сейчас не можем быть вместе, то зачем нам вообще свадьба выжить? Тогда вообще не можем быть вместе. So first you have to meet, looking each other, feel each other, understand each other, love feeling, then okay, can be together, can go marriage also. Сначала надо узнать друг друга, чтобы появились чувства, а потом, конечно, может быть свадьба.
But now, like in India, also much happening like arranged marriage. Сейчас в Индии очень часто происходят такие свадьбы, где родители Now it's выбирают coming. This time now it's coming love marriage. для друг друга как партнеров. А сейчас происходит, But love marriage very few, very little percent. но все равно еще есть и свадьбы по любви, но это очень маленький процент. Mostly arranged marriage. В основном родители для друг друга. Arranged marriage means parents looking one boy, his parents looking other girl, and they decide, okay, we will do marriage. То есть родители выбирают жену, и другая сторона родителей тоже выбирает мужа. То есть они, Even girl and boy don't know each other, don't meet. Parents are deciding. то есть люди сами не выбирают, родители выбирают за них. And they decide, two family decide, okay, we have one boy, they have one girl, marriage. То есть две семьи выбирают, вот у меня есть мальчик, а у тебя есть девочка. У них будет свадьба. And then they marry and then they say, okay, you live together, you go in love, make love, be in love. А вот теперь мы вас поженили, пожалуйста, живите вместе и любите друг друга. It's impossible. Это невозможно. Before you don't know each other and now you put them in one room, Потому что, okay, now come in love. потому что они до этого друг друга не знали, а теперь их поместили в одну комнату, как они любить друг друга. This never can happen. Это невозможно. Very, if 100 people, 100 couples in marriage, maybe one coming in love. Из 100 пар только одна пара может быть появится в любовь. Then slowly when they living years, slowly they adjusting to each other because okay, we have to live. You are my wife, you are my husband. Ну, вот они живут вместе, и так как у них нет выхода, они постепенно друг к другу привыкают все равно. So I say first meet, boy and girl meet, go in love, understand each other. If feeling okay, we are enjoy, we like each other. Okay, now you can go. Поэтому то, что я говорю, сначала встретитесь друг с другом, если вы друг другу нравитесь, тогда, конечно, наслаждайтесь вместе. And I say to you all, if you like one boy or like one girl, wait 1-2 years. И если тебе нравится какой-то мальчик или какая-то девочка, подожди несколько лет, 1-2 года. After 2 years, decide to do marriage or not. После 2 лет ты решай. If 2 years you can be together, then okay. Then you can be your life. Если ты после 2 лет все равно можешь с этим человеком вместе, ты сможешь с ним прожить. Within 6 months, you will know each other very good. За 6 месяцев вы очень хорошо друг друга узнаете. You can be together or cannot. Можете ли быть вместе или нет. 6 months will be decided. За 6 месяцев вы это точно будете знать. Many times happened around me also. Очень часто вокруг меня это происходит, рядом со мной. One boy, one girl like each other. То есть один мальчик и девочка они влюбляются. And as they go away from me, Как только они уходят от меня, finish. все это заканчивается. Many times happened, many times happened. Очень часто это происходит. Around me, with this energy, they like each other, energy, loving, feeling much love and feeling pulling to each other. Вот в этой моей атмосфере, рядом со мной, они очень друг друга любят и чувствуют любовь друг к другу. And as they go away, 10 days, 5 days, 10 days after, oh no, we finish now. We Ну don't вот want. когда они от меня отходят, там 5-10 дней, эта энергия заканчивается, они понимают, ну что это, ничего нет. Because you not loving or not liking physical, you like really energy. Потому что то, что в действительности вам нравится друг другу, это не физика, не тело, а энергия. If both sides this energy is working, then like each. And when you go away, slowly you coming original and finished. Когда вы здесь, у вас изнутри у обоих эта энергия работает, поэтому вы друг другу нравитесь. Когда вы отходите отсюда, то это заканчивается все. Or happen sometime opposite also. Или наоборот, иногда происходит. Some couple coming, very good couple, very enjoyable, very loving. Иногда приходит пара сюда, которая очень как, любит друг друга, кажется. Они очень подходят друг к другу. And living around me, 15 days, 20 days, 1 month, and fighting start. Они живут возле меня 10-15 дней и начинают ссориться.
So if then they broke it. И тогда они расходятся. So then when you coming around in energy field, your negativity, your hurts, your wounds with each other come out very strong. Когда вы здесь находитесь, все ваши вот эти подавленные эмоции, негативность, оно все поднимается. Suddenly you remember, 1-2 years before she did with me this thing. И ты сейчас начинаешь вспоминать. He did with me она this thing. сделала со мной All то-то. things is coming out. Он сделал 2 года назад со мной то-то. Все это Whatever anger, whatever wounds you have repressed, they all come out. И какие бы раны или эмоции подавленные у вас не были, оно все начинает подниматься. And then suddenly hate and irritation and fighting start. И раздражение начинает появляться, ссоры. But after when this all irritation, all hate is finished, then much love also can be again. Но также после того, как все это выйдет, вот тоже может быть такое, что любовь появится. So many times happen here, good relationship is broken or new start. И очень часто здесь происходит, что старые отношения заканчиваются, новые начинаются. And relationship is good, depend on if you all have energy with each other, loving, nice, flowing, enjoying, then good, go on. Otherwise, no meaning. И отношения очень хороши, когда у вас вот эта энергия любящая есть в друге. А иначе не имеет смысла. So, marriage not so good. Поэтому свадьба, брак это не очень такое хорошее дело. Relationship also I am not say okay. I am not favor You don't say of okay. relationship. Он не любит отношения. I never favor. Он никогда не поддерживает отношения. I favor only one thing is love. Я поддерживаю только одну, это любовь. If love you have if you have love only 5 days, okay, enjoy. Даже если у вас любовь есть только 5 дней, пожалуйста, наслаждайтесь этим. 1 week stay together with love, very good. But not good if you living 7 years together without love. Хорошо, если у вас любовь, вот 7 дней, продолжайте отношения. Но если у вас там, несколько лет, 7 лет без любви, это очень хорошо. Because love gives you satisfaction. Потому что любовь дает вам удовлетворение. Love makes you satisfied, yes, right. Любовь I вам got дает whatever I need. это чувство удовлетворенности. Я получаю все, что мне нужно. Это чувство такое. So when love is finishing, very good, go a little bit separate. Но когда любовь заканчивается, чуть-чуть сделать дистанцию между собой. If you're living in one room, say, okay, you live in another room, I live in another room. Если вы, например, живете в одной комнате, просто договоритесь, ты будешь жить в одной комнате, я буду жить в другой комнате. Still then you don't have love, okay. You go other city, I go other city. Если даже после этого у вас нет любви, хорошо, договоритесь, что я буду жить в этом городе, ты будешь жить в том городе. For some days, На несколько дней. sometimes go away. На некоторое время просто создайте дистанцию. And when you going away, whatever negativity you have, whatever fight you have, this all negativity is gone. Finish. Когда вы расходитесь, вот вся какая негативность у вас есть, после ссор, после всего этого, она сгорает, она заканчивается. When you have love, okay, come together. When no love, go away. Поэтому, когда есть любовь, сходитесь, когда нет любви, создавайте дистанцию, расходитесь. Otherwise, if you no have love and you be together and together, one day will be blast, become finish. Потому что если у вас нет любви, и вы все время ходите вместе и вместе, то однажды это взорвется просто. And very good thing when you have love and you go inside 1 hour, 2 hour every day meditate. When you go in gap inside, then your negativity is finished. И очень хорошо, когда у вас появляется любовь, идти вам вовнутрь, быть в этом состоянии, чтобы твое пространство появлялось. Тогда у вас весь негатив будет просто уходить в гора. So this relation is finished because no love. И вот такие вот отношения заканчиваются, потому что там нет любви. And it is right also. Это очень правильно. No love, no meaning to be there. Если нет любви, зачем находиться в таких отношениях? Why carry, why compromise to each other? Зачем тянуть друг друга за ниточки? Зачем находиться в этих отношениях? But relationship giving security, safety, feeling, yeah, somebody is with me, I'm safe, I'm secure. But you never safe, never secure. Отношения дают вам вот эти иллюзорные чувства безопасности, как будто вы в безопасности находитесь. Но на самом деле
вы никогда не в безопасности. But also some people are good who like to be with each other, do long relationship, then this long relationship with love going deeper. Вот некоторые люди просто в отношениях постоянно находятся в любви, и эта любовь их все время как еще глубже внутрь. So when love is there, then okay, enjoy. When love not there, be little distance, keep little distance with each other. Поэтому, когда есть любовь, пожалуйста, наслаждайтесь этим. А когда нет, то создавайте дистанцию. And when you have distance, again you come back. It will come back sure. И когда у вас есть дистанция, вы по-любому опять сойдетесь. Then this all your negativity will be finished, and this all negativity will become love again. Когда вот вы создаете дистанцию, то негативность уходит, прогорает, и вы опять она становится любовью. But without meditation, if meditation have and love have, then very good way. Но без медитации это очень трудно. Когда есть медитация, то будет все время любовь поддерживаться. God love with you, not become possessive, you not become owner of each other. Любовь не дает вам делать друг друга как собственника. Вы не будете собственниками. When meeting together, very good, enjoy, and not have, okay, enjoy self. Когда вы вместе, пожалуйста, наслаждайтесь друг другом. Когда вы по отдельности, наслаждайтесь друг другом, самим собой. So if meditation you have, then you know two things. When you be with somebody, enjoy others. When you are not with somebody, enjoy yourself. Медитация означает, когда вы с кем-то, наслаждайтесь компанией этого человека. Когда вы по отдельности, наслаждайтесь самим собой. Otherwise, without love, relationship will be finished anyhow. Потому что без любви отношения по-любому закончатся. And no need to be relation. So if love is not there, И такие отношения не нужны, если там нет любви. for what? Зачем? What enjoy? Какое там наслаждение? Without love, no enjoy. Без любви нет наслаждения. So first thing is love. Поэтому первичное – это любовь. Okay. Go in love, be in love, Поэтому любите любовь and share your love. и делитесь любовью. So now we, and after 50 minutes will be meditation. Через 15 минут будет медитация. Today will be start heart dance meditation. Сегодня мы начнем с сердечно-танцевальной медитации. Who want to do heart dance meditation? Group people doing, other people who want also. Who in camp, everybody do. Но все, кто здесь находится, могут медитацию делать. Very good meditation, heart dance. Open your heart. Очень хорошая медитация сердечная. Heart is open, love will come. Если сердце откроется, то идет любовь. Open your heart, heart become full of love. Открой свое сердце, оно будет полное любви. And then you have love, then you can give love to others. И когда у тебя есть любовь, ты можешь делиться ей. And it is good also if you have full of love. Very good if somebody you have partner, somebody you have boyfriend, girlfriend, where you can put your love. И вот когда у тебя есть много любви, хорошо, когда у тебя есть партнер или друг, или подруга, с которой ты можешь поделиться этой любовью. But first be full of love and then you can share it. Но для начала сами наполнитесь любовью, тогда вы сможете делиться ей. When somebody is there, you can share with each other. Если есть кто-то рядом, с кем можно поделиться, делитесь. But if not have, also many people here, many friends here, many things are here, you can share. Если у вас нет партнера, здесь все равно много друзей, людей, пожалуйста, делитесь.